Сержант Алексей и его разведгруппа были в пути уже третьи сутки. Джунгли выматывали. Влажность 100%, жара, насекомые. Люди валились с ног. Когда командир объявил привал на ночь, Алексей вызвался дежурить первым. Он был опытным бойцом старой гвардии и знал, что в джунглях сон на посту — это смертный приговор. Но усталость — коварный враг. Спустя час веки сержанта налились свинцом. Он прислонился спиной к поваленному дереву, сжимая автомат, и на секунду прикрыл глаза. Просто на секунду. Он не услышал, как из густых зарослей папоротника вышла тень. Это был крупный самец леопарда. Идеальный убийца. Он двигался абсолютно бесшумно, сливаясь с пятнистой листвой. Хищник заметил одинокую фигуру человека. Леопард медленно, прижимаясь брюхом к земле, подполз к спящему. Он оказался в метре. В полуметре. Алексей продолжал спать, его дыхание было ровным. Зверь поднялся над ним, заслоняя звезды. Его желтые глаза горели в темноте. Он открыл пасть, обнажая клыки, способные прокусить череп. Зритель в этот момент кричал бы: «Проснись!» Сзади. Леопард напряг мышцы и прыгнул. Тяжелая лапа с выпущенными когтями с силой ударила Алексея в грудь. Сержант проснулся от резкого толчка и животного рыка прямо в лицо. Паника. Инстинкты сработали мгновенно. Алексей дернулся, пытаясь вскинуть автомат, уверенный, что его сейчас разорвут. Он увидел над собой оскаленную морду зверя и приготовился к смерти. Раздалось шипение, затем резкий удар, шлепок и хруст. Леопард не вцепился ему в горло. Вместо этого зверь отпрыгнул в сторону, яростно мотая головой, и через секунду скрылся в черной чаще джунглей, оставив ошеломленного солдата живым. Тревога. К бою. Заорали проснувшиеся товарищи, включая фонари. Лучи света разрезали темноту. Алексей сидел на земле, бледный как полотно, его сердце колотилось где-то в горле. Он был цел, не царапины. «Ты как, брат? Он ушел?» — подбежал командир. И тут луч фонаря упал на то место, где только что была голова спящего Алексея, прямо у его шеи. Весь отряд замер. Повисла гробовая тишина. На земле, в 10 сантиметрах от ботинка сержанта, извивалось в предсмертных конвульсиях тело огромной королевской кобры. Ее голова была перекушена пополам. Картина сложилась мгновенно. Змея подползла к спящему человеку, привлеченная теплом. Она уже раздула капюшон, готовясь нанести смертельный укус в открытую шею. Алексей бы даже не проснулся, просто умер бы через пару минут от нейротоксина. Леопард, ночной охотник с идеальным зрением, увидел движение змеи. Он прыгнул не на солдата. Он прыгнул, чтобы перехватить атаку кобры. Тот удар лапой в грудь, который разбудил Алексея, был не нападением. Зверь просто оттолкнулся от него в прыжке или, возможно, намеренно сбил змеиную цель. Суровые мужчины, прошедшие огонь и воду, стояли молча, глядя то на мертвую змею, то на темную чащу, где скрылся их спаситель. Сержант Алексей снял каску и вытер пот со лба. В ту ночь никто из них больше не сомкнул глаз, но не от страха, а от чувства глубокой благодарности дикой природе, которая иногда бывает человечнее людей. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где наши авторские истории выходят каждый день.